Здравствуйте, дорогие друзья! Рада вас приветствовать на моем канале Таинство Ангелины. Когда вы нашли это видео, тогда оно для вас будет актуальна. Сегодня хочу вам сказать еще такую вещь. Если с вами не резонирует данный расклад, то можете его не смотреть. Значит, расклад не для вас. Кому нравятся короткие расклады, переходите в мой ТикТок. Все ссылки будут в описании. А также через WhatsApp заказывайте личные расклады, чистки, заговоры на различные тематики. Ссылка также будет в описании. Тема сегодняшнего расклада – ноябрь стучит в окно. Важные события вашего ноября. Да? Будем работать на двух колодах карт. Это 78 дверей и классическая колода. Знаете, хотела на первый вопрос ответить так и посмотреть вообще, какой будет у нас с вами ноябрь. Будущее ноября в сфере деятельности. Это может быть работа, бизнес, карьера, учеба, да. То есть то, что мы в социуме продвигаемся вперед, да, обеспечивая свое будущее, будущее своих детей. Буду выкладывать по 3 карты и будем смотреть. Смотрите, сразу прекрасная карта. Развитие прекрасное, триумфатора, победителя. То есть преодолеете все на своем пути, пойдете в свою сферу деятельности, куда вы хотите. По этой карте можно сказать еще так, что вам будет нравиться ваша работа. Если, допустим, сейчас вы хотите поменять работу на более лучшую, то да, пожалуйста, дерзайте. В ноябре все двери для вас в этой сфере будут открыты. Кто хочет начать учиться, да, чему-то новому обучаться, пожалуйста, там сейчас есть по интернету, онлайн можно, да, извините, либо кто-то заочно хочет еще, кто-то повышает свою квалификацию, да, и так далее тоже. Все у вас получится. Первая карта задает тон всему раскладу, поэтому мы видим по этой карте, что триумфатор, победитель, все преграды преодолимы, да. В это время, возможно, в ноябре очень хорошо будет заучиваться что-то, да, смена карьеры, возможно, повышение также зарплаты, то есть все получается. Конечно, надо стараться, надо вкладываться, как говорится, под лежачий камень вода не бежит, но у нас здесь по раскладу идет все хорошо. Смотрите, тяжесть огромная, да. Это карта десятка мечей, также может быть завершение чего-то. Может быть, вы от какой-то работы уйдете в другую деятельность, да. Может быть, вообще кардинально поменяете. То есть здесь, конечно, будет тяжело некоторым, да. Вот именно, что продвигаться вперед, кому-то тяжело, кому-то легко дается. Но также это карта потери чего-то. То есть прежде чем что-то иметь, да, надо что-то потерять. То есть возродиться, как птица Феникс из пепла. То есть, чтобы начать что-то новое, возможно, от чего-то придется отказаться. Это нормальное явление в сфере деятельности. Не, конечно, можно же и работать, и учиться в одно время, да. Но карта здесь говорит, что, скорее всего, от чего-то придется отказаться. Но ведь это же не только от какой-то работы, или, допустим, чтобы учиться, надо работу бросить, или чтобы работать, надо учебу бросить. Нет, конечно, здесь не об этом карты говорят. Возможно, потеря времени, да. Меньше будете встречаться с друзьями, допустим. Больше уходить будет на учебу или на работу, да. То есть будете вот туда больше всю энергию свою отдавать, да, свое время в том числе. Здесь может хоть как проиграться, вот у всех по-разному. Но и в что-то новое идете. Карта нулевой аркан. Да, действительно, где-то надо закончить для того, чтобы пойти в что-то новое. Нулевой аркан – это путь вперед, в будущее. Пусть оно для вас будет не совсем еще известно, да. Но не говоря, что это сломя голову, конечно, вы пойдете вперед. Но дело в том, что вы будете знать, куда вы идете, но не будете знать, как там дальше развивается событие, да. Поэтому в связи с этим мы можно сказать по этой карте, что действительно здесь что-то новое на горизонте. Каждый, конечно, выбирает для себя сам и понимает, что ему важно в этой жизни, да, в сфере деятельности, мы опять напоминаем в ноябре, или что-то не очень важно. И по одной карте будем вытаскивать из колоды 78 дверей. Туз пентаклей. О чем еще можно здесь говорить? Говорим о деятельности, о финансах, о работе, да, и может у кого-то бизнес, да, свой. Посмотрите, процветание, огромный шанс на прекрасное
улучшения работы. Но и также туз Пентаклей говорит о благополучии во всех сферах вашей деятельности. Туз Пентаклей говорит также о денежном поступлении, у кого-то повышение, у кого-то дополнительный заработок, у кого-то процветание бизнеса. И это все можно сказать по этой карте. Да, много будет уходить времени, возможно, будет тяжело подниматься в гору, но это будет того стоить. Исполнение всех желаний именно в этой сфере деятельности. Ну что ж, именно на будущее ноября, на работу, бизнес, карьеру, учебу у нас получился прекрасный расклад. Смотрим дальше, дорогие друзья. Будущее ноября в отношении с партнером, любимым человеком. Кто смотрит, мужчины, да, переворачивают на себя, а женщины смотрят, конечно, от моего лица. Ну что ж, давайте посмотрим, какие отношения будут с партнером в ноябре. Независимо от того, вместе вы живете, счастливая у вас семья, все хорошо, либо вы наоборот расстались и на какое-то время поставили паузу в отношениях. В любом случае мы сейчас будем рассматривать именно, какие будут отношения у вас в ноябре с вашим партнером. Смотрите, да, вот еще, можно сказать, энергетические отношения очень упали сильно, да, уровень упал, опустошение идет какое-то. Это по этой карте можно сказать, что просто стоите на месте, в ноябре тоже не будет, возможно, каких-то продвижений. Зачастую бывает так, что карты показывают то, что происходит сейчас, на данный момент, а потом переходит плавно на будущее, на наш прекрасный месяц ноябрь. Поэтому давайте посмотрим дальше, какая у нас будет карта. Ну, возможно, у кого-то будет встреча. Встреча с партнером, да, если она была тем более запланирована. Здесь по карте можно сказать, да, отношения, может, не у всех хороши на данный момент, но вот эта встреча, кто ждет ее, она произойдет. И здесь по этой карте мало того, что вы получите, возможно, какое-то письмо, извещение, звонок, возможно, от любимого человека, то есть, возможно, налаживание связи. Сначала, конечно, будет холодно, да, как бы вот не очень развиваться события, да, вот разговор. Но партнер ваш, по крайней мере, хочет этого. Независимо, мужчина это или женщина у вас, желание есть огромное именно быть рядом с вами. Мечта. Много будете, конечно, мечтать, иллюзии, да. Чем отличается мечта от иллюзии? То, что мечта осуществима, а иллюзии не всегда могут, да, много иллюзорных у вас вот этих вот моментов. Ну, то есть еще будете продолжать думать, возможно, об этом партнере. Может быть, он будет иногда появляться и исчезать, и вы при этом будете постоянно, будет будоражить ваше сердце, ваши мысли будут о нем бесконечно. То есть еще вот эти вот, да. Но смотрите, надо опасаться этого человека, потому что он может обманывать, он может хитрить, может дальше продолжать, если у кого-то такая история проигрывается, предавать и так далее. То есть человек неискренне абсолютно будет с вами, поэтому не верьте его словам или либо с осторожностью относитесь к его словам, то есть для того, чтобы не допустить опять очередную ошибку, не наступить на те же грабли, да, чтобы не пошли опять по кругу вот этого всего. Но здесь и развитие какое, никакого, да, просто желание быть и действительно опять может обманом каким-то вас завоевать, опять, как говорится, на уши лапшу навешать для того, чтобы... Для чего? Вопрос, сейчас мы это и посмотрим. Подвешенное состояние. Да потому что ничего не будет происходить. Человек может уходить, приходить, то есть опять вранье, опять и так далее. Ну и вы будете холодна в ноябре к этому человеку, отвернетесь от него и действительно, возможно, не будете верить ему вот этим вот сладким словам. Да, вы одна или мужчина смотрит на себя, вы будете один, да, не будет, ну не в том дело один, а будете холодны, не будете подпускать, может и правильно будете делать, может тактика прекрасна, да, вот именно такая тактика нужна в отношении с этим человеком. Ну, здесь, возможно, у кого-то проиграться может треугольник, да, опять-таки затянет вас, может затянуть, но по королеве мечей, возможно, вы уже больше в это болото не попадете. Ну и возлюбленные, да, я сейчас хочу просто посмотреть, что это за карта возлюбленные. Это могут быть и любовь, конечно, вспыхнуть заново между вами после вот этих вот всех неурядиц, после вот этого повешенного состояния, как говорится, да, обманов каких-то. Может быть, заново вы его примете в свою душу. Да и нет, в принципе. Здесь карта смерть выпадает. Она говорит о том, что, скорее всего, окончание полное отношение. Либо будет все равно стоять на паузе, если на данный момент стоит, да.
И еще одна карта. Треугольник, тройка мечей. Ни о чем не говорит. Опять разбитое сердце. Опять ни к чему хорошему не приводит. И бесполезно стучаться в закрытые двери. Бесполезно что-либо делать в этих отношениях. Так говорят карты. В ноябре ничего не изменится. У кого был разрыв. И у кого вот на таком уровне плохие отношения. Ну, я думаю, что здесь у большинства, потому что карты так показали. По крайней мере, на отношения. Ничего хорошего от этого человека не ждите. Следующий вопрос про ноябрь. Что будущее в ноябре? В семье. Это где дети у вас есть, родители, родственники, да, какие-то? Что будет происходить конкретно в ноябре у вас в семье, где вы живете? Ну, вы не можете жить одна, все равно кто-то есть. Ну, кто-то живет по одному. Но все равно где-то есть родственники, тети, дяди, родители, да? Что будет происходить именно в вашем семейном кругу? Давайте посмотрим. Но, может быть, какие-то поступления, либо задумки, возможно, какие-то планы интересные, реализация планов. То есть, возможно, связано именно с карьерой, с деньгами здесь может проиграться, да, какая-то деятельность, открытие своего бизнеса, помощь от семьи, да, возможно. Но опять-таки вы, да, вот какие-то вот есть мысли, мечты, что-то сделать, куда-то продвигаться, да, может помочь семье. Ну, смотрите, радостные события, это карта солнца, счастья, тепла, уюта, гармонии, да, в семье, когда вкусно пахнет пирожками, да, пирогом. То есть прекрасное отношение в семье, и причем здесь как раз-таки по солнцу дети. Дети, будете вспоминать, ну, может, дети, у кого взрослые уже на расстоянии, да, то вы постоянно думаете о них, допустим, как они там, что они, да. Давайте еще одно выполним. Ну, смотрите, в семье что-то новое что-то произойдет. Ну, и здесь где-то надо кого-то будет, кому-то схитрить, что-то сказать, неправду во время, как говорят, ложь на благо чего? На благо добра, да? Или как это говорится? Ну-ка, поправьте меня. Да, и вот десятка мечей, будет какое-то нехорошее, возможно, событие произойдет. А может, действительно, вам надо будет от кого-то отказаться, от чего-то, от каких-то людей, да? И паж жезловый говорит о том, что начинание новое, и выбран правильный путь. И выбран правильный путь, правильная дорога. Это имеется в виду взаимопонимание между друг другом в семье. То есть пойдете на компромисс. Если кто поссорился, поругался по этим картам, кто-то у кого-то украл, обманули. Бывает в семье всякие, да, раздел имущества и так далее. Все бывает в семье, всякие склоки, то вы сделаете правильно. И у вас будут планы, и вы смотрите вперед. Но давайте еще 78 дверей посмотрим, что они скажут. Будущее ноября в семье, где есть дети, родители, родственники и так далее. Какой будет ноябрь? По мнению карт 78 дверей. А правосудие, какие-то будут, вот видите, склоки вот эти. Возможно, у кого-то решать по правосудию. То есть, может, что-то будет, кто-то с кем-то судиться, да? Да, какие-то бумаги. У кого-то раздел имущества, у кого-то продажа дома, хоть что может быть сыграться. А также это сюда входит, может быть, знаете, даже алименты, да, кто-то вот будете решать и эти проблемы. Конечно, по шестерке мечей тяжелые будут какие-то. И вот связано это с королем Пентаклей. Либо это брат, да, либо это, кто это, родственник, дядя, может быть. Это может быть отец, да, допустим, человек, который уже крепко стоит на ногах. Ну, есть, по крайней мере, какой-то доход, да. И что с ним будет? И надо будет с ним идти на компромисс. С ним надо будет вот именно, что вот какие-то будут плохие отношения. Не то, что даже отношения. Здесь может быть по справедливости, по правосудию, еще может быть, ну не дай бог, конечно, человек мог заболеть. Надо будет решать какие-то проблемы именно с этим. Открывание дверей, двойка жезлов, все-таки вы смотрите в будущее, вы открываете двери для того, чтобы, возможно, помочь этому человеку. Может быть, отец ваш, да, брат, там, кто еще. Да, и сердце будет почему-то у вас разбито по поводу этого человека, понимаете? То есть здесь вот такая ситуация вырисовывается. Давайте еще одну карту. Ну и вы, как королева Пентаклей, сможете решить и помочь этому человеку. Да, скорее всего, король Пентаклевый ваш родственник, потому что королева Пентаклей, король Пентаклевый, энергетика одинаковая, да, получается у людей. Так, ну что ж, вот такой вот расклад. Немножко в семье, конечно, будут недоразумения, которые будете решать, но вы правильно сделаете выбор, правильное решение примите, правильные планы для себя постройте, реализуйте, и у вас все получится.
Давайте теперь посмотрим, какие будут трудности этого месяца. И если будут какие-то трудности, то как решить вот эти важные задачи. Вот эти трудности, как для вас разрешить. Какие будут трудности? Смотрите, какой-то приходит император. Это тоже может человек быть вашим родственником, да, женатым, старше вас. Человек может быть военным. Человек, конечно, очень по-своему харизматичный. Это он в основном доминирует, да, манипулирует людьми. Ну, вот такой вот человек выходит. Может быть, родственник, а может быть, ваш бывший человек, да, любимый. Может быть, сейчас, который у вас есть. По крайней мере, он представляется в качестве императора. Так, что с ним будет? Ну, смотрите, вот он... трудности здесь будут... Это может быть начальник, кстати, да, потому что работу рядом показывают. Может быть, трудности какие-то связаны будут с начальником. Много будет задавать работы в ноябре, много на вас навесит. Понимаете, что вы много работали, какие-то задачи будут вам для вас выполнимы, но очень много будет загружать вас. Может быть, и так проиграться. Либо, скорее всего, мужчина приходит, который тоже работящий, да, может быть, в ноябре такой мужчина к вам идет. Ну, сейчас мы дальше посмотрим. Да, кстати, этот мужчина, возможно, идет к вам. Либо ситуация будет с работой в подвешенном состоянии. Это, знаете, как конвейер, все одно и то же делаете, да, как день сурка. Либо мужчина приходит, который с работы приедет к вам, который на работе бывает на вахтах, да, вот этот мужчина-император, он задает тон нашему раскладу. И здесь можно сказать, что, может быть, у вас ситуация была подвешена. Вот он появляется в ноябре, да. Также в ноябре трудности будут заключаться в том, что вот у вас не будет какого-то движения, вас из-за этого будет пугать. Пугать ваше будущее, почему у вас ничего не меняется, может быть, да. Что-то с этим связано, с работой, возможно, да, закрылись вот здесь вот. Либо обстоятельства вас огородят от всего мира, да, руки связаны, глаза связаны. И здесь показывается то, что или люди какие-то будут закрывать вам дороги в будущее. Оглянитесь вокруг себя и ликвидируйте, уберите этих людей на своем жизненном пути. Смотрите, но все же прояснится, все будет хорошо. Карта Солнца. Здесь же и дети, у кого-то, кто хочет детишек в ноябре, да, планирует либо зачатие, либо уже рождение. А также карта Солнца, конечно же, начнет ярко светить солнышко. Все трудности преодолеете. И насчет короля, и насчет работы, насчет уставшей, подвешенной ситуации, да, выйдите вы с вот этой клетки золотой, как говорится, может она вообще пластмассовая, смысл не в этом, но дело в том, что не надо закрываться да, и закрываться и от людей, и от обстоятельств. Лучше смотреть даже любым проблемам в глаза и решать их, не боясь, чем закрываться, уходить куда-то, да, в подполье и думать, что решится само собой. Будет ярко светить солнышко, и какой-то мужчина идет опять. Опять в ноябре показывают, что будет какое-то известие. Известие будет от мужчины, может быть, звонок, кто ждет, да. То есть вот это вот произойдет. Как бы трудно ни было, может быть, от этого даже и императора. Ну что ж, давайте посмотрим еще, какие трудности по карте 78 дверей. Мы хотим узнать этих трудностей, чтобы предотвратить их, чтобы смочь опередить их, да, и подставить, как бы, подложить, как говорится, соломку в трудный момент сами себе, а может быть и кому-то еще из родственников. Так что смотрим дальше. Да, смотрите, Паш кубков. В любовных отношениях, если кто смотрит, то развитие практически, ну, стоит на этом уровне. Это для вас трудности, потому что вы не знаете либо да, либо нет, нет конкретного ответа. Но вообще-то Паш кубков может говорить о том, что развитие, наоборот, начало, зарождение новых отношений. Может быть, посадили семечку, и оно потихоньку должно давать всходы, а потом уже и плоды. То есть Паш кубков – это начало, возможно, чего-то нового, зарождения нового. Семерка мечей. Ну, смотрите, это, конечно, тоже какой-то обман, хитрость, да, это что-то в этом роде. Кто-то вас захочет, конечно же, опять обмануть, обдурить, может быть, да, не поддавайтесь этому, говорят карты, трудности будут в этом месяце. Королева жезлов, возможно, от какой-то дамы идет, либо это вы выходите. Да, сейчас посмотрим, это вы или нет, потому что, ну, может, это связано с вами. Ну да, смотрите, и пятерка мечей. То есть вот закрыты будет в отношения с кем-то, возможно, двери, но нужны ли вам такие отношения? И это еще, знаете, такой сложный вопрос, где выходит уже несколько раз карта обмана.
Да, вот, посмотрите, по семерке Пентаклей. Отпускайте голубка своего на волю, раз он так любит вольную волю. И пускай летит себе с миром. Говорит об этом карта. Как бы трудно не было. Вот. Давайте сейчас посмотрим еще на один вопрос, ответим. А теперь мы хотим посмотреть радости этого месяца. Мы посмотрели, какие будут трудности. Не сказать, чтобы значительные. Все зависит, конечно, многое от вас, от вашего поведения, да, от обстановки, которая вокруг вас. А оберегайте себя. Себя любите в первую очередь. Вы самый главный человек у себя на свете, а потом уже все остальные. Никто не должен любить, и никто не будет любить так, как вы должны себя любить. Так, ну а теперь радости. Посмотрим этого месяца. Радости – это любовь. У кого-то кто-то встретит молодого человека. Расклад начинается с любви. Кто-то встретит молодого человека. Молодого не обязательно, может и пожилого. Смысл в том, что будущего человека из будущего, который создаст вам семью, с которой вы создадите, да, вместе. Да, здесь с любви начинается месяц. В принципе, неплохо. Смотрите, прекрасная карта, да. Здесь по справедливости. Больше будете обращаться, возможно, к высшим силам за помощью. И вас ангелы-хранители услышат и поведут вас именно по правильному пути. Когда рядом выпадают вот такие вот карты, два старших аркана, причем у нас здесь выпало сразу, это значит, высшие силы уже понимают о том, что вам действительно надо протянуть руку помощи, да, и направить правильное русло. В ноябре вы выходите победителем, триумфатором, завоевателем. Все будет вам под силам, и все у вас получится. Вот такие радости ноября вас ждут. Дальше. Какой-то прекрасный мужчина выходит мечевый, либо это человек из прошлого, которого вы победите, да, или завоюете, либо, который был к вам холодный, кстати, либо этот мужчина приходит из будущего, но с таким жестким характером. Может быть, действительно, девочки, некоторым из нас не хватает такого человека в жизни, чтобы, как сказал, как так отрубил, да. Но в то же время, чтобы был действительно, принимал участие во всех сферах жизни, а не был каким-нибудь мямли, извините, да, нерешительным пожонком. То есть, действительно, может быть, человеку надо, чтобы был мужественный, ответственный за себя, за свою семью, да. Это, конечно, такой холодный человек, это знаки зодиака. Весы, близнецы, водолеи в основном, да, это воздушные знаки, то есть вот здесь можешь проиграться у кого-то. Вот, смотрите дальше, что у вас еще радости? Наполнение эмоций, наполнение кубков. Смотрите, вот этот человек сидит очень довольный, девятка кубков. Все радости жизни у него, да, здесь собраны наверху, кубки наполнены, и что ему еще надо для жизни? Вот, кстати, в ноябре, возможно, вы будете довольствоваться тем, что у вас есть. То есть тем, что у вас есть. И большего вам и не надо. Есть крыша над головой, есть покушать, есть теплая постель, дети рядом, родители, дай бог, здоровые, что были рядом, да. Есть у кого-то, ну, мужчина, да, человек любимый рядом. Что, работа, да, карьера. Что еще надо для счастья? Конечно, нету там яхт, самолетов и островов где-то, да, в океанах купленных. Вот, но вы и этим будете довольствоваться, что у вас есть. То есть вам большего и не надо. Значит, вы и так счастливы. Даже здесь получится так, что либо вы будете благотворительностью заниматься. Здесь может быть отдавание долгов. Кто-то сможет рассчитаться в ноябре со своими кредитами, допустим, с долгами, с ипотеками. Да? А здесь также может эта карта сказать о том, что, наоборот, вам кто должен, возможно, в этом месяце и отдаст. Даже кто, на кого вы уже не надеялись. Да? Возврат долга, там, какой-то компенсации и так далее. То есть вот здесь вот карта может проиграться вот в двух вариантах. А также это, если говорить о чувствах, здесь кубок, здесь мужчина и здесь любовь. Если про чувства, то кто-то вам будет предлагать свою любовь, свои чувства, отдавать. Видите, отдаете чувства. И, возможно, либо вы кому-то будете проявлять свои чувства к нему. Ну, смотрите, конечно, над отношениями надо будет. Над отношениями не только здесь, вообще радости в том, что, возможно, у кого-то проявится новая работа, и вы сможете отдать долги, здесь связано, да. Кто-то пойдет по карьерной лестнице, много придется трудиться, но этот труд будет плодовитый, как сказать, да, то есть вы почувствуете успех, почувствуете да, пентакли в руках, да, вкладываться будете много. И опять у нас уже который раз выходит рыцарь, вот этот пентакливый.
Ну что ж, теперь я хочу вам на картах Таро 78 дверей совет, как себя вести в ноябре, что вам делать. Посмотрим для вас совет, дорогие мои. Выходите из повешенного состояния, не тормозите, не останавливайтесь, не было команды «стоп». Идите вперед, прекратите жалеть себя, прекратите жалеть вообще о себя, что я такая несчастная и так далее. Продвигайтесь вперед, не делайте застоя в своей жизни, она и так коротка. Каждое мгновение на счету, каждый миг, каждая секунда должны пользоваться во благо себе и своей семье. Но никак иначе, не жалеть себя, все будет отлично. Отпустите прошлое, отпустите какие-то неурядицы, которые вас тянут назад, которые вот в это состояние вас приводят. Да? Выкиньте все ненужное из головы, из дома, из вещей, не знаю, людей, которые вам приносят одни неприятности. Не переживайте за них, они того не стоят. Они того не стоят. Королева мечей. Выходите из состояния мечевости. Перестаньте на кого-то злиться, да, желать зла, бумеранга и так далее, кого-то терпеть там и так далее. Просто живите своей жизнью, не обращая внимания на каких-то людей, которые вам ставят палки и колеса. Переходите в королеву пентаклей. Смотрите, королева мечевая вы и переходите в королеву пентаклей. Переходите в королеву пентаклей. Женщина, которая целеустремленная, которая поддается прекрасной учебе, да, найдите свое дело в этой жизни, продвигайтесь по карьере, живите для себя, для семьи, еще раз повторяю, работайте, ударьтесь в работу, станьте в конце концов на ноги, и вам придет благополучие, и вам придет удача. Удача сказала, и карта триумфатора опять выходит. Посмотрите, люди сидят, все аплодируют. Вы станете знаменитым в своем кругу, а может быть, вы победите сами себя. Победите на том уровне, станете выше на голову, и вам от этого будет легко и радостно. Ну, еще карту, да? Еще карту вытаскиваем одну, и все. Смотрите, выпадает карта башня. Откажитесь от чего-то в конце концов. Уберите, еще раз говорю, из жизни все ненужное, потому что башня уже разрушена. Здесь уже камень на камне не остается, вся гниль. Пускай она разрушается дальше. Останется основание, и на этом основании вы построите новый замок прекрасный, который будет действительно твердо стоять на ногах, да, ваш дом. Возможно, это отношения с мужчиной. Найдите нового, другого мужчину. Оставьте вот это подвешенное состояние в прошлом. Отпустите, карты говорят, голубка своего на волю. Разрушьте вот эту башню уж до конца. Не оставляйте камень на камне. И начинайте с нуля строить новую жизнь, новые отношения, новое свое светлое будущее прекрасное, новую судьбу. Ну что ж, дорогие мои, вот такой сегодня у нас был расклад. Желаю вам, чтобы независимо от погоды за окном, у вас в душе всегда светило яркое солнышко. А ветер перемен принес удачу во всех делах, светлую вам взаимную любовь и сибирского морозного здоровья. Всем пока-пока, спасибо за просмотр.